Rusia kembali mengoperasikan sistem pertahanan udara BUKM-3 dalam menggempur fasilitas militer Ukraina. Rekamannya dirilis di Telegram resmi Kementerian Pertahanan Rusia pada Rabu, 11 Januari 2023. Tim terkoordinasi dengan baik, pasukan Rusia bekerja dengan cepat. Pekerjaan tempur awak sistem pertahanan udara BUKM-3 Distrik Militer Barat selama operasi khusus, jelas narasi Kemhan Rusia. Selain itu disebut selama operasi militer khusus, Batalion Misil Distrik Militer Barat dengan andal menutupi lokasi pasukan sekutu, fasilitas militer besar, serta fasilitas infrastruktur dari senjata serang udara musuh. BUKM-3 juga efektif mengenai rudal Totska, HIMARS, MLRS, dan beberapa peluncur roket lainnya. Начаны действия диверсионно-разведывательных групп вооруженных сил Украины. Оперативно-тактической армейской авиации, ракетных войск и артиллерии. Поражены склады ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов 95-й десантно-штурмовой и 60-й механизированных бригад вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Красный Лиман и Константиновка Донецкой области, а также 84 артиллерийских подразделений на огневых позициях, живая сила и военная техника 117 районов. В ходе контрбатарейной борьбы нанесено поражение артиллерийским расчетам гаубичной батареи 59-й мотопехотной бригады вооруженных сил Украины и реактивных систем залпового огня «Град» на огневых позициях в районах населенных пунктов Карловка и Константиновка Донецкой области.